Мы находимся в прихожей, видим уложенный ламинат единым контуром. Натяжной потолок выполнен. Общая площадь квартиры составляет 39 квадратных метров. Выполнен дизайнерский ремонт с сочетанием обоев и дверей. В санузле грамотно подобрана плитка с декором, установлена ванна с ревизионным лючком для проведения дальнейших технических операций, установлена раковина, также присутствует смеситель. Мы попали на кухню и видим уложенный ламинат по направлению света, также единым контуром. Также потолок на кухонном помещении натяжной, установлена вытяжка. Также с кухни есть выход на балкон. Жилое помещение квадратурой 18,2 квадратных метра, уложен ламинат также бесшовно по направлению света. В комнате установлены выключатели, установлены розетки по всему периметру комнаты и натяжной потолок. Это был краткий обзор квартиры с улучшенным ремонтом.